А вы знали, что если на полайкота, то нужно поднять руки вверх и глубоко-глубоко вдохнуть и выдохнуть? Это научный медицинский метод. И вот включил я телек, поставил рядом с собой на табуреточку тарелочку борщица, сижу, кушаю, и что-то мне вдруг разыкалось. По научному методу встал, поднял руки вверх, достал до плафона люстры, получил разряд статического электричества, от неожиданности сделал пару шагов в сторону, опрокинул гладильную доску вместе с утюгом, нечаянно наступил на кота, кот обмяукал меня самыми последними кошачьими матюками и, конечно же, перевернул табуреточку с тарелкой на новенький коврик. Все, икота прошла. Когда-то давным-давно, мне было около 4 лет. Новый год, приехала родня и дядька, с которым у нас общий язык. Я как-то посеял лампочку от гирлянды. Тут весь праздник под вопросом. И батя мой рассвирепел. Как итог, я в углу, стою, скучаю. И тут подходит ко мне мой друг, мой спаситель, дядька, и спрашивает, за что так надолго. Выслушав, предложил. А скажи, прости, дядя Толя, я больше не буду. И можешь спокойно гулять дальше по квартире. Так я все как просили сказал. Вышел счастливый, варенье поел, а навстречу батя. Смотрит сурово, уточняет. С какого это я в углу не стою? А парень я послушный, объясняю, что просил прощения у дядьки. Тут расчувствовался и выпустил. Через несколько минут стояли с дядькой оба мы в углах. Он в одном, а я в другом. Дядьке тогда было 9 лет. '91 год. В стране агония перестройки, нет уверенности в завтрашнем и сегодняшнем, да и вчерашнем дне. Кто помнит, тот помнит. Город Львов. Мой друг живет с отцом, матерью, двумя младшими сестрами и бабушкой мамы. Бабушке, а вернее прабабушке за 90, она плохо слышит, лет 10 не была на улице, еле ходит по квартире до туалета и обратно. Доход семьи, зарплата родителей врачей и маленькая пенсия. Житуха с каждым днем все голоднее и напряженнее. И бабушка стала часто хандрить и ныть. Ой, Бог не дает мне смерти, все мои сверстники уже там, детей я пережила, и только порчу жизнь внучки и ее семье. Вечером вся семья пришла на семейный совет в бабушкину комнату, и отец начал. «Бабушка, ты нам не только не мешаешь, а даже наоборот. Мы хотели тебя оставить в покое и не тревожить, но нам не прожить без твоего жизненного опыта. Бабушка, знаешь что, принимай дела. Ты с этой минуты будешь у нас казначеем. Твое слово закон, а то без четкого списка расходов нам ни на что не хватает. Вот тебе наши 2 зарплаты и командуй». И бабка выложилась тетрадками, кошелечками, баночками с мелочью. Каждый день все члены семьи по утрам вставали к ней в очередь, чтобы взять денег на карманные расходы. Бабушка заметно ожила, она умудрилась выкружить 120 рублей на новый пылесос, тем более, что родителям подняли зарплату на 40 и 60 рублей. По выходным правнуки, если хорошо себя вели всю неделю, получали по рублю 50 на кино и мороженое. Через пару лет старушка деловито жалела семью. Эх, как вы будете без меня? Ведь все растрынкаете. Она умерла счастливой, нужной своей семье. И так и не узнала, что всех ее семейных денег, это 400 рублей с копейками, не хватит даже на один трамвайный билет, который тогда стоил 10 тысяч. Да и деньги уже были другие. Знакомо ли вам это неприятное чувство, когда, глядя на своих ровесников, вы думаете, неужели и я так старо выгляжу? Не может быть. Если да, то эта история для вас. Сидя в очереди к приему к новому стоматологу, я обратила внимание на его диплом, висящий на стене в приемной. Внезапно я вспомнила, что красивый высокий мальчик с таким именем учился со мной в одном классе где-то лет 30 назад. Но как только я зашла в кабинет, я тут же отбросила мысли об этом.
Этот лысеющий седой мужчина с изборожденным морщинами лицом был слишком стар, чтобы быть моим одноклассником. Тем не менее, после того, как он провел осмотр, я спросила его, какую школу он закончил. И он назвал номер моей школы. «А в каком году?» – спросила я. «В 1978. А почему вы спрашиваете?» «А вы были в моем классе», – воскликнула я. Он пристально посмотрел на меня и спросил. «Да? А что вы преподавали?» Июль, жара, московский метрополитен. Запах пота настолько густой, что оседает солью на стеклах. Пассажиры спрессованы так, что ни родить, ни залететь. Я в сарафанчике, длиной, покуда мама разрешает, стою спиной к сиденьям. Вдруг чувствую, кто-то гладит меня по бедрам. Точнее, по тому месту, к которым они к корпусу привинчены. Причем прикосновение не рукой, а чем-то типа кисточки или пуховки для пудры. А за спиной строгий старческий возглас. «Вася!» Ребенок, что ли, балуется, думаю. Вдруг снова прикосновение. «Вася!» А повернуться, никакой возможности нет. Наконец, на библиотеке выходит сразу полвагона. Оборачиваюсь. Сидит дедуля. Лет 80 минимум. На коленях у него портфель а-ля товарищ Дынин. А в портфеле здоровенный мохнатый котище. Зверь от духоты и шума, естественно, нервничает и машет хвостом, периодически попадая мне под юбку. «Васенька!» — укоризненно восклицает дедуля. «Я с тобой полностью согласен, но я же держу себя в руках». Подъезжает машина к приюту для животных. Выходит дамочка и говорит. «Тут возле дороги бегала хаски. Наверное, хозяева бросили. Немножко грустная и поэтому немножко агрессивная. Но все-таки жалко. Долго гонялась за бедной собачкой по полю. Еле поймала. Заберите ее к себе, пожалуйста». Ветеринар открывает машину и офигевает. На заднем сидении сидит волк. Настоящий, серый, матерый. И с такими офигевшими, как и у ветеринара, глазами. Женщина голыми руками в поле поймала и засунула в машину волка, потому что он ей казался немножко грустным.